На ремонте стол-трансформер от компании «Много мебели». Починил таких, наверное, уже с 2 десятка. Основная их проблема – поломка цилиндрических петель. И причина их поломки, как мне кажется, при монтаже не вкручивают стопорный винт. Тем самым петля проворачивается в пазу и ломается. Демонтируем все поломанные петли и берем новые. Вставляем новую петлю, настраиваем направление, затягиваем распорный винт, вкручиваем стопорный шуруп, предварительно зазинковав его. Вставляем вторую деталь стола в петли и делаем то же самое. Проверяем механизмы, конструкцию. Готово.